Я просто хотела вырезать один чек-сестры со стрима, чтобы показать врачу. Ой, и сейчас я чихну. Ой, сейчас чихну, наверное. И снова сильно. Очень сильно. Почему я чихаю, не знаю. Но их оказалось больше. Да. Громко вас. Я глушу. Ну, не сочинитесь. И я начала искать дальше. Господи! Они все вместе решили, ой, сейчас чихну. Она искала чихи. Сейчас чихну. Сейчас чихну. Можно. Подождите, я сейчас чихну. Здесь я уже поняла, что это система. Ну ладно. Это было какой-то... Вот так. Чего? Почему я чихаю, не знаю. Будет, спасибо. А так-то разберитесь, а то так-то платно это. Да. Здорово. Сейчас я буду чихать. Вижу, люди, я его вижу. Да дайте пройти, чуваки. Блин, ну чё? И чё? Нет! Думаете, это все? Блин! Они... Да! Уф, кейс. Сейчас чихну. Так, маловато. Давай еще. Ну, ладно. Всем добра, всем писа и так далее. Бывает, когда ты чихаешь как не в себя. Так это вот тот самый случай. А не знаю, как вот здесь. Сейчас, подождите. Почему я чихаю, не знаю. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Заварю-ка кофейку. Это получилось слишком смешно. Да. Спасибо большое. Мой шок в шоке. Я отправлю это врачу. Thank you for watching.